Потянулись дни, томительные дни. Смолин ездил в аэропорт и на работе был молчаливее обычного. Вечерами включал телевизор и, сжигая сигарету за сигаретой, все глядел на Ленина лицо, вдруг осунувшееся, безрадостного сияния. И все думал, думал. Прошло 2 дня, 3, 4. Однажды, вернувшись из тяжелого полета, сел по привычке перед экраном. Программу вела уже не Лена, а та другая, что подменяла ее во время отпуска. Выключил телевизор. И вдруг ему представилось, что Лена заболела, опасно заболела, потому и не вышла на работу. Надернул пальто и побежал к ее дому. Увидел Лену, выходящую из калитки. Она была не одна. Незнакомые ему парни и девушки окружали ее. Перекидываясь снежками из влажного снега, громко смеялись, и всех громче слышался Ленин смех. Смолин не решился ни подойти к ней, ни окликнуть ее. На следующий день он снова был здесь и увидел Альберта Кирилловича. Тот, выйдя из машины, направился к калитке, держа под мышкой коробку конфет. По-прежнему ходит к ней, не оставил надежду. А может, кому-то другому? Выждав некоторое время, зашел в будку телефона-автомата и позвонил Лене. Трубку подняла она. «Здравствуй», — волнуясь, заговорил Смолин. «Это я, Дмитрий». «А, здравствуй». «Ты не рада, что я тебе позвонил?» «Почему же? Рада очень. Но прошло уже 10 дней, как мы не виделись». «Да, 10. Какое это имеет значение?» «В общем-то, никакого». «Лена, ты почему-то перестала появляться на экране, и я подумал, что тебе не здоровится». «Нет, я вполне здорова. Спасибо за беспокойство. Просто я ушла с телевидения». «Совсем?» «Да». «Правильно. А что теперь будешь делать?» «Что?» Она помедлила с ответом и, как показалось Смолину, усмехнулась. «Подожду, когда объявят где-нибудь конкурс, чтобы попробовать свои силы еще на одном поприще». «Я серьезно». «Серьезно? Наверное, вернусь на очное отделение в институт». «Тоже правильно, одобряю». «Ты не хотела бы сейчас со мной встретиться?» «Я неподалеку, звоню из автомата». «С удовольствием. Мне как раз нужно идти в магазин за продуктами. Надеюсь, поможешь купить, как некогда я тебе помогала?» Вскоре она появилась все в том же расклешенном длинном пальто, легкая, независимая. Вкусно чмокая губами, протянула ему конфету в серебристой упаковке. «Соси, свежая. Альберт Кириллович только что угостил». «Как же ты оставила его одного?» «Он не так ко мне, как к маме». С этого дня они снова стали встречаться, но что-то ушло из их отношений. Лена очень переменилась и стала холодноватой, замкнутой. Увидев Смолина, уже не кидалась порывисто в его сторону, ждала, когда он подойдет. И все их разговоры порой делались необязательными, вымученными. Вечерами бывали в кино, в театре, и, провожая Лену домой, Смолин подолгу простаивал с ней возле калитки. Лена больше ни разу не пригласила его к себе, чтобы познакомить с родителями. А Смолин старался не заговаривать об этом и все твердил себе. Это только до весны, до весны. И если она не переменит своего решения... В канун Нового года Смолина назначили командиром звена вместо Манюшкина, вышедшего на пенсию, и обязанностей у него прибавилось. Теперь все экипажи, совершающие полет в Ленинград, находились в его ведении. Прежде вернется из рейса и свободен, занимался чем хотел, читал, бродил по городу, немало не беспокоясь, как там и что на работе. А сейчас постоянные мысли. Благополучно ли прошел полет у Гришунина? С СДП получены замечания в его адрес. Придется отрабатывать с ним технику пилотирования.
Радист Забазнов никак не приживается в экипаже Веденеева. Дерзит, раздражает всех. Явная психологическая несовместимость. Не взять ли его для проверки к себе? А механик Гребенщиков после того, как развелся с женой, стал попивать, сделался неряшлив и небрежен в одежде. Эта небрежность вскоре сказалась и на выполнении обязанностей. Был случай, когда Гребенщиков перед полетом недостаточно прогрел моторы. Хорошо, что вовремя заметили. В центр города из своих черемушек Смолин приезжал все реже, ограничиваясь маршрутами: квартира, аэропорт, аэропорт, квартира. С Леной виделся только в городе. Она больше не появлялась в помещении аэровокзала, чтобы встретить его из рейса. И Ната, в чьих глазах так и читалось: «Ну, что у тебя с ней? Что?» в разговоре не касалась этой темы. Щадило его самолюбие. Опять стала веселой, уверенной в себе, охотно обслуживала его во время обеда, и нередко к нему подсаживался Герман Ключицкий, который опять был с ним за панибрата, похлопывал по плечу, окуривая дымом своей неизменной толстой сигары.